сегодня будем кидать камень. Маленький, правда, но и мы скоро будем взрывать петарды. В честь 10-го подписчика я буду взрывать хлопушку. Смотрите, вот он. Кидает. Через 3 секунды. 3, это очень 2, 1. Пошел. Это для меня очень маленький. Ну, большой будет взрыв. Ну ладно, всем спасибо. Всем спасибо за просмотр. До новых встреч. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Пока-пока.